Короче, да. Чем сейчас занимаешься? Возьми с собой денег, вот. А каких? Любых. Нет, мелкие, крупные. Охуеть! Подожди. Закрывайте, поехали. Вот он был. Доигрался, блин. Ну. Боже мой, как нас хорошо он пронес. Что ж ты делаешь-то, а? Подушки. Ой, он задымил. Ты говоришь, задние фары поменял, в смысле, на лучше, которые или? Ну да, они там переделаны. Не успели. О! Бах нахуй. Нормально воткнулся. Первую включай. Ставим за этим? Перестраивай. Просто выебывалась еще. Я же выключилась, знаешь. Блядь! Да. Заебись. Пиздец. Что такое борзый, да? Проблема?
Какой рэпус? Где вы делаете? Ты сам соблюдаешь, а? Ну, чмо ебаное, блядь.